Миссия Международного валютного фонда достаточно ожидаема была сейчас. Это так называемая техническая миссия. Я предполагаю, что будет она работать где-то в течение недели. Последующие две недели, скорее всего, продолжит работу с теми материалами, которые получат в Украине, продолжит в Вашингтоне. Я думаю, что самое раннее, когда мы должны ожидать каких-то подвижек от Международного валютного фонда в плане заявлений и так далее. Это самое меньшее, через, самое быстрое, это через 3-4 недели от теперешнего момента. Я думаю, что миссия Международного валютного фонда вновь признает прогресс, который сделала Украина в плане сокращения дефицита государственного бюджета в предыдущие годы. Я думаю, что миссия Международного валютного фонда подтвердит то, что Украина сделала прогресс в плане независимости. Национального банка Украины, я думаю, что э, меньше будет похвал э, в плане пенсионной реформы, которую уже хвалил Международный валютный фонд. Я думаю, что э, наиболее острыми углами в наших взаимоотношениях с Международным валютным фондом остаются все те же, которые и были год назад. И это прежде всего э, необходимость продолжения снижения дефицита государственного бюджета. Я думаю, что украинская сторона будет продолжать настаивать на том, что на пике политической цикла делать подобного рода повышение тарифов на газ крайне сложно и может быть даже невозможно я думаю что в принципе приезд миссии Международного валютного фонда должен быть позитивно оценен международными кредиторами государства Украины и украинского частного сектора. И украинского частного сектора более важно, кстати сказать, чем государство как такового. Я думаю, что действительно потребности в деньгах немедленно нет. И вот почему, в общем-то, я ожидаю, что позиция украинского правительства не будет такой агрессивной, как, может быть, хотелось бы многим финансовым или экономистом. Украина должна поддерживать сотрудничество с Международным валютным фондом. Потому что сотрудничество с ним является знаковым, семафорным. Если есть сотрудничество с Международным валютным фондом, то это есть сигнал для очень многих инвесторов, что в Украине успешно идут реформы, что Украина становится прозрачнее, что Украина становится надежнее. С одной стороны. Но с другой стороны, те требования Международного валютного фонда, которые, в общем-то, остались невыполненными, они на сегодняшний день для Украины политически трудновыполнимые. И мне кажется, что э, миссары Международного валютного фонда должны присмотреться к Украине, посмотреть реалии, что на сегодняшний день Украина добилась финансовой стабильности, которая может быть примером для европейских стран. В частности, сокращение дефицита государственного бюджета, которое удалось Украине, без социальных каких-то потрясений, без экономических провалов, но пускай мы немножко потеряли в деловой активности, но во всяком случае мы обеспечили экономическую и политическую стабильность, чего у нас давно не было. Это является очень важным аргументом, на который нельзя не обратить внимание, тем более, что... В риторике главы Международного валютного фонда госпожи Лигард неоднократно звучали призывы к европейским странам о том, чтобы не очень увлекаться жесткой э, финансовой политикой, что жесткая финансовая политика может усугубить кризисные процессы. И это в полной мере может отнестись и к э, Украине тоже. У нас на сегодняшний день достигнута определенная э, стабильность. И эта стабильность, при, э, при том, что мы имеем э, разбалансированность э, платежного баланса. У нас огромная отрицательная сальдо по текущему счету. Э, в случае, если нарушается этот баланс... Нет таких гарантий, при которых мы бы были уверены, что валютный курс не изменится в сторону ухудшения.